Девчонки, купила Dyson за 1500 рублей. Это интеллектуальный фен для волос Super Hair Dryer. В наборе у него всего 5 насадок. Для укладки, для высушивания, для гладких волос, для бережной сушки, насадка-диффузор для кудрявых. Насадки магнитные, а панель управления очень простая. Имеет 3 режима. Регулируется скорость и температура воздуха. Сначала я просушиваю волосы, потом бережно вытягиваю насадкой для гладких волос. Этот чудо-фен имеет режим ионизации, что позволяет волосам оставаться гладкими и красивыми. Я балдею от этого результата. А вам еще нужен Dyson?